Стиль. Стиль — это все. Это свежий взгляд на скучное и опасное. Стильное, но скучное лучше, чем опасное, но не стильное. Опасное и стильное — это искусство. Бой быков может быть искусством. Бокс может быть искусством. Любовь тоже искусство. Открываем банку сардин, и это искусство. Стиль есть не у всех. Не все ему верны. В собаках может быть больше стиля, чем в людях. Но не у всех собак есть